Друзья, всем здорово! В сегодняшнем видео мы с вами поговорим про бубнящую переднюю подвеску автомобиля Chevrolet Aveo T300. Небольшая предыстория, то есть когда я покупал данный автомобиль, год назад это было, предыдущий владелец мне сказал, что что-то в передней подвеске стучит. Мы ездили в сервис, но специалисты сказали, что причины никакой не нашли. Соответственно, я немножко скептически к этому отнесся. Думаю, ладно, может специалисты так смотрели, может просто предыдущий хозяин подзабил и машину спихнул со стуком, хотя как бы автомобиль ухоженный. Думаю, ну ладно. Вот. На следующий день я сам приехал в сервис, и специалисты в сервисе мне также сказали, что рулевые наконечники шаровые, стойки стабилизатора, рулевая рейка, подшипники колес — все исправно, стука нет, мы не знаем, что стучит. Я пожал плечами и уехал. Потом, значит, в какой момент я стал замечать, что данный стук на ровной дороге, неважно с какой скоростью вы едете, он не проявляется. 10, 20 или 100 километров вы едете, стука нет. Но чуть вы съезжаете на дорогу с небольшими шероховатостями, то есть такая как бы старая ровная дорога, из которой немножко выглядывает щебень, начинается такой как бы спереди бубнеж, не то что прям стук, а такой как бубнеж. Вот. Соответственно, когда вы нажимаете на педаль тормоза, звук этот уходит. Вот пара примеров в городе, которые мне получилось для вас записать. То есть я еду по неровной дороге, бубнеж есть, нажимаю на педаль тормоза и звук уходит. Ну вот, народ, меняю резину на зимнюю. Вот это у вас стучит. Если присмотреться, вот видите, суппорт гуляет. Вот это есть этот штук. Или вот эти вот болты направляющие менять. Или всю конструкцию в целом, не знаю. Ну, короче, стучит. Стук идет от нее. По кочкам едем, все это похоже на ведро с болтами.
Подводя итог, то есть и у меня, и у вас стучат тормозные суппорта. Конструкция такова, что какого-то лешего они почему-то стучат. То есть тормозной суппорт, он крепится на корпус болтом. То ли у болта есть выработка, то ли в тормозном суппорте образовалась выработка. И когда вы едете по ровной поверхности, то есть тормозный суппорт как бы висит на болту, и стука никакого нет. Но чуть вы съезжаете на неровную дорогу, суппорт на этом болту начинает болтаться, и появляется вот этот вот бубнящий звук. Что делать? То есть то ли вытачивать болт с диаметром побольше, то ли покупать новый суппорт, то ли ставить это новое все вместе. Я, честно, не знаю. Я как бы на это дело подзабил, я не собираюсь покупать новый суппорт, я не буду бегать, вытачивать новые болты. Как бы, как вы к этой проблеме отнесетесь, смотреть вам. Вот, но вот такая вот особенность нашего автомобиля. Плюс на предыдущем автомобиле Chevrolet Aveo T250, то есть проблемы такой не было. Ну, в частности, допустим, у меня, мне ничего не бубнело. Вот. Есть ребята на форумах пишут, на тормозной суппорт ставят пружину. То есть, чтобы у вас тормозной суппорт постоянно был в натяг в определенном положении. И если и будет звук, то ну, хотя бы он будет не такой сильный. Вот. Ну, я как бы с этими пружинами тоже заморачиваться не буду. Как вы к этому будете относиться и как решать данный вопрос, черканите в комментариях, если найдете, как решить данную проблему. Вот, на этом, ребят, в принципе, все. Что хотел сказать, я сказал. На канале относительно темы Chevrolet Aveo T300 есть и другие ролики. То есть проблемы данных автомобилей болезнью является течь прокладок теплообменника спустя 60-70 тысяч километров. От перепадов температуры она ссыхается и начинает пропускать масло, и у вас просто масло из двигателя уходит. Если интересно, как эту процедуру сделать самому, переходите, вот здесь видео появится, посмотрите. Плюс на данном автомобиле с завода идут неполноразмерные задние подкрылки. Я нашел аналоги, также, если интересно, видео здесь появится. Переходите, можете себе тоже подзаказать. На этом, ребят, все. Все, давайте. Увидимся. Черт.